еще невеста ты. Ты вся в предчувствии высокого удела. Идешь стремительно от роковой черты, и жажда подвига в душе твоей зардела. Когда поля твои весна травой одела, ты вдаль туманную стремишь свои мечты. Спешишь, волнуешься и мнешь цветы таинственной рукой из горнего предела, рассыпанные здесь, как дар благой тебе. Вчера, покорная медлительной судьбе, возмущена ты вдруг, как мощная стихия, и чувствуешь, что вот пришла твоя пора, и ты уже не та, какой была вчера, моя внезапная, нежданная Россия. Приезжайте в деревню на лето, тащите там свой уголок, скромный домик, оставленный дедом, в кухне печь и высок потолок. Три окошка, крылечко простое, вас с любовью всегда приютят. К вам на дерево с кроной густою ваши птицы весной прилетят. Вас под утро разбудят их трели, сладкий воздух ворвется в окно. Вы такой вкусной каши не ели, так легко не дышали давно. Зачерпнуть из колодца водицы, босиком постоять на траве. Тишиной можно здесь исцелиться в деревянной российской избе. Наколоть дров, по-русски размяться и простую рубаху надев, по грибы в ближний лес прогуляться, соловьиный послушать напев. В русской баньке под вечер помыться, на крыльце посидеть, подышать, самоварного чаю напиться и на печку отправиться спать. Все здесь теплое, все здесь простое, сердце здесь не стучит, а поет. Все здесь русское, наше, родное, наша Родина нас еще ждет. Георгий Ладочников, наша Родина. И красиво, и богато наша Родина, ребята. Долго ехать от столицы до любой ее границы. Все вокруг свое, родное, горы, степи и леса, рек сверканье голубое, голубые небеса. Каждый город сердцу дорог, дорог каждый сельский дом. Все в боях когда-то взято и упрочено трудом.